день. Ну, мы понимали, с каким соперником мы сегодня играем. Играли, вернее, хорошо готовились к этой игре, изучали команду, как она действует. Видели, что последних пяти играх команда добивала для себя положительного результата. Много ночей забила. Вот. В принципе, в целом скажу, что ребята достаточно неплохо сыграли в этой игре. То есть выполнили ту установку, которую мы от них просили. Вот. Ну, в начале игры это ошибка, которая привела к пропущенному мячу, все, все, все смазало. То есть в футболе все-таки идет игра за результат и за очки. К сожалению, мы сегодня не смогли взять очки здесь, хотя надежда на это была. То есть были такие полумоменты, скажем, которые могли реализовывать. Ну, у соперника тоже они были. Я думаю, что в принципе, ну опять же, это мое мнение, что больше игра была ничейная, чем кто-то наработал на победу. Ну ваша команда больше стала забивать в последних матчах, но сегодня не отличились. Но перед этим команда смелее сейчас уже себя чувствует в первой линии, как вы считаете? Ну, понимаете, за за три недели, которые мы работаем, кардинально изменить что-то, ну очень сложно. То есть мы и так в принципе я считаю, что очень многое поменяли и в тактическом плане, и в, в, в самой схеме игры, и в количественном составе. То есть изменили то есть позиции людей, то есть поменяли где-то крайнего нападающего, крайнего защитника, крайнего защитника центрального защитника. То есть ищем варианты различные. Но, видите, то есть, может быть, сама игра действительно стала э, немного, ну, скажем, качественнее, но, опять же, результат. То есть да, должен быть результат, во всем нужен результат. На это нужно время. Вот, мы надеемся, что все-таки со временем мы эти моменты будем реализовывать в качестве. Что, на питание Была ли у вас какая-то особая мотивация на матч Десной ну, именно от вашего президента, который в Десне отличился очень сильно? Нет, настраивались время. и работали как на обыкновенный матч. То есть ничего не было, никакой, ну скажем, накрутки или чего-то. президент не обещал никаких непремиальных, там именно за победу здесь. обыкновенная рядовая игра. То есть что мы выиграли с Тернополем, что с Десной. То есть мы ни, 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 никак не были ни сверхмотивированы, там, ну, и, вы имеете в виду со стороны президента? Да. Да, нет, это обычная игра. Спасибо. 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 Спасибо